Здравствуйте, вы на канале Ирины Воловик. Перед вами чай. Это целебный чай от кашля. Скажу предысторию. 2 месяца назад подцепила вирус, потом все прошло, а кашель остался. Кашель был сильный, причем он усиливался. Что я только не применяла, ничего не помогало. Я, естественно, искала новые пути и нашла в интернете на канале доктора Евдокименко. Я уже не раз упоминала об этом докторе, пользуюсь его рекомендациями и, кстати сказать, очень многие мне подходят и помогают. На этот раз он предложил от кашля исландский мох, цитрария. Я его тут же заказала на Валсберис, на второй или на третий день я его забрала, сразу же заварила как чай и начала пить. Вот он выглядит таким образом. Завариваю, как написано на упаковке, 1-2 чайные ложки. Я беру по максимуму 2 чайные ложки, заливаю 300 мл кипятка. Настаиваю как чай и пью по 1/3 стакана 3 раза в день до еды. Здесь еще написано, либо пить как чай в любое время. Этот чай меня просто спас. Уже к концу 2-го дня приема такого чая кашель прошел. Резко оборвался и все. Я, конечно же, просто счастлива, потому как кашель меня сильно мучил, особенно ночью спать не давал. Но я продолжаю по-прежнему пить этот мох. Хочу пропить его 2 недели курсом. Почему? Потому что сейчас вам почитаю, что пишут на упаковочке. Исландский мох используется для лечения пневмонии, коклюша и плеврита. Выводит мокроту из легких, облегчает дыхание, избавляет от кашля, повышает иммунитет. Вот именно поэтому я его решила и пропить 2 недели. Компоненты, входящие в состав мха, убивают туберкулезную палочку. Также мох назначают лицам с кожными заболеваниями для лечения псориаза, дерматита, аллергических реакций или ожогов. А доктор Евдокименко еще в своем видео, кстати, ссылку на это видео я оставлю внизу в описании, рекомендует еще при некоторых желудочно-кишечных заболеваниях именно этот мох. В чай ничего не добавляю, просто завариваю, процеживаю и пью в теплом виде. Он горький на вкус, но бывают растения еще более горькие, то есть это нормально, легко можно перенести. Из противопоказаний нельзя тем людям, у которых непереносимость данного лекарственного растения. Далее, беременные кормящие женщины и детям, конечно же, не рекомендовано. Во-первых, потому что горькие, они не станут его пить. А во-вторых, на упаковке ничего не написано, поэтому я, например, остерегаюсь давать детям. А остальным, я думаю, что можно и даже нужно попробовать. Да, конечно, мы все разные, у нас разные заболевания, разная причина кашля, но тем не менее, мы же все равно и таблетки пробуем, одни не помогли, мы их убираем, покупаем другие. Спасибо, что были со мной, будьте всегда здоровы, до новых встреч!